Дня Жінок запрошуються. Депутат Верховної Ради 3-4 скликань наш земляк людина, яка не залишається осторонь наших проблем. І завжди допомагає. Олександр Миколаєвич Біловов. Депутат Харківської обласної ради Олександра Юрійовича Бросімов. Голова Намодоласької районної ради Олег Олександрович Агапов. Новодолазький селищний голова Олександр Сергійович Єсін. Дорогие наши любимые женщины, сегодня в преддверии вашего праздника, я хочу сказать, что ваш праздник как раз начинается с весны, а весна всем нам дает жизнь. Весна набирает обороты, расцветает. И также и вы все, сидящие в этом зале, наши любимые дорогие женщины. Я хочу поздравить вас с Международным женским днем. Пожелать вам, чтобы вы всегда оставались жизнерадостными, красивые, молодые душой. И всегда были рядом с нами, чтобы вас любили мужчины. З праздником, здоров'я, щастя і великої любові! Дорогі наші жінки, шановні любі матері, бабусі, сестри, онучки. Ви знаєте, одним словом ви жінки. Ви жінки, які щодня поруч з вами чоловіки почувають себе, ви знаєте, ну я б сказав, якомога м'якший характер проявляється в чоловіків, не дивлячись на те, що ви там дружини. І матері, а дивлячись на те, що щодня біля чоловіків працює прекрасна половина людства. Іноді про це згадують тільки в переддень 8 березня. Я хотів би побажати вам, щоб це свято, яке ототожнюється із коханням, любов'ю та весною, завжди було в ваших душах не тільки перед, в день переддень свята, а щодня по життю. Я хотів би побажати вам, щоб ваш вогонь палкового кохання до ваших близьких ніколи не згасав. что ваше родинное тепло всегда было вашему семейному коле, вашему родинному коле. Я пожелаю вам справжней очень ночной счастья. Здесь вас. Вы вот, знаете, я попросил включить большой свет и выключить вот этот вот, потому что глаза из зал не видно. Сегодня, конечно, фурор. Столько людей в зале. 15 лет я не видел. Это праздник. Я думаю, что все-таки сегодня мы собрались недаром. Потому что всегда, когда к нам в район проезжает Александр Николаевич, он как крестный папа, у нас есть крестная мама, она в зале сидит, а есть еще крестный папа. Вот, он все время привозит какие-то подарки, я думаю, сегодня он тоже отличится, но об этом он сам будет говорить. Мне бы хотелось всех поздравить с праздником. Сегодня действительно большой праздник. И мужчины, которые есть в зале, вы запомните, 8 числа все мужчины на коленях ползут к женщинам. С праздником! Работает, слышно, нормально, да? Дорогие наши красивые, любимые новодолазкие женщины, как у вас настроение? Хорошее. Хорошее? Не слышим, но вы хоть а то пускай публика настроение. Огромное вам спасибо за то, что вы для нас подарили такой прекрасный праздник, праздник весны, праздник 8 марта. Я очень тронут и с моими друзьями, что вы сегодня нас пригласили для того, чтобы в этот прекрасный весенний день вместе с вами отпраздновать 8 марта праздник женщин, праздник любви, праздник красоты. Я хочу сегодня, пользуясь случаем, поблагодарить всех женщин Новодолазского района, прекрасных мам, прекрасных жен, прекрасных сестер, дочерей, за то, что вы любите мужчин, за то, что вы за ними ухаживаете, за то, что вы ими дорожите и за то, что вы их блюдите. Я думаю, мы вот сегодня говорили с Александром Юрьевичем, с вашим мэром, с председателем районного совета, вот где самые красивые женщины? Водолаги. А, а просим говорить в Киеве. Я говорю, нет, водолаги. Это правильно или нет? Да. Да? Правильно. Он сказал водолаги, потому что мы патриоты своей земли, мы земляки, мы любим нашу слабожанщину, мы любим нашу водолагу, и это нас объединяет. Я хотел бы сегодня слова благодарности сказать нашим прекрасным новодолазским учителям. Я хотел бы слова благодарности сказать нашим прекрасным врачам. Хотел бы слова благодарности и низко поклониться нашим работникам сельского хозяйства. Вы видите, что у нас самая классная культура и красивая в новодолазской земле нашим ветеранам и нашим деткам. Я хочу пожелать сегодня каждой женщине любви в первую очередь. Я хочу сегодня каждой женщине пожелать крепкого здоровья. Хочу пожелать вам семейного благополучия. Вы на это заслуживаете, потому что больше жизни вы отдаете нам, мужчинам, мужикам. И если бы мы не мы, мы бы никогда не состоялись. Мы бы не были никогда такими. Сегодня мы гордимся, что в вашем водолазском районе работает мощная команда. И вы знаете, с удовольствием всегда хочется проезжать, потому что здесь есть монолит. Здесь есть любовь к людям, здесь дорожат дружбой, здесь дорожат отношениям. И самое главное, что как сегодня эта команда работает для людей, мы видим конкретные результаты. Сегодня ваш район один из первых по показателям Харьковской области. Сегодня ваш район достойно провел День города. Сегодня ваш район показал, как надо честно осетских работников. И сегодня ваш район собрал женщин нашей новодолазской земли, чтобы сегодня еще раз вам тут подчеркнуть, как они вас любят, как они вас ценят и как дорожат. Потому что вы надежда и опора. Вы делаете славу нашей новодолазской земле. Вы делаете славу нашей славожанской земле. И вы делаете славу нашей Украины. Я думаю, что государство наше гордится, что есть такой уголочек в нашей стране, как Новодолазская земля. Я думаю, что вы прославляли десятилетиями нашу страну и будете прославлять, потому что основным щитом, основной красотой, основной надеждой есть. Это вы, дорогие наши женщины. Я думаю, что сегодня будет достойный праздник. И сегодня то, что в вашем районе есть руководитель, которую все уважают, которую все ценят, потому что она мощно ведет свой район, она создала достойную команду, она живет районом. Это Светлана Александровна Родач. Давайте ей поаплодируем. Потому что эта уникальная, достойная, красивая женщина живет районом, живет людьми. И вы знаете, она нам покоя и спокоя не дает. Каждое утро или вечером она говорит, что мы будем делать для района, как мы будем проводить какие мероприятия и как мы будем встречаться с людьми. Вы знаете, сегодня в районе есть много таких стратегических планов. Мы сегодня берем под патронат все школы Новодолазского района, включая сельские и городские. Вы знаете, что подписана главой администрации программа обследования женщин, и вы видели в вашей районной газете, и есть объявление, что будут обследования Центра акушерства гинекологии нашего республиканского. Кстати, сегодня присутствует вас земля Валерий Анатольевич Питько, профессор, давайте его поприветствуем, который сегодня занимается и возглавляет этот уникальный центр, которому нет аналогов в нашей стране. И это не показуха, это конкретика. Мы будем четко, спокойно, без политики, без амбиций, без пафоса, без вранья делать свое дело, потому что мы единая команда. Мы знаем, как это надо сделать. Сегодня в регионе есть мощный костяк. И я хотел бы сказать, сегодня передать поздравления от губернатора области, от моего друга, нашего друга Михаила Марковича Добкина, всем женщинам новой водолаги, за то, чтобы вы четко понимали, что есть власть, есть мужики, которые в первую очередь думают о вас, дорогие женщины, о ветеранах, о пенсионерах, о своих матерях. Огромное вам спасибо. Будьте здоровы. Я думаю, что сегодня мы еще раз убедимся, что мы одна команда, и как мы вместе любим наших водолаз, новодолазских женщин и наш прекрасный край. Спасибо большое. Ну, вы знаете, я люблю вырывать микрофон, вот поэтому я хотел, во-первых, взять слово с питько что все-таки рождаемость водолаги будет подниматься. Профессор, вы должны дать профессорское слово, это самое дорогое. Это первое. И второе, мне хотелось бы пригласить на эту сцену двух женщин, двух депутатов Харьковского областного совета, заступника главы областного совета, нашу крестную маму Елену Петровну. Пожалуйста. И нашу учительницу, нашего директора школы, а потом Заврайно, а сегодня главы района, депутата областного совета Родос Светлана Пожалуйста. И... И хотелось бы вот эти... Вы же помните, как мы договаривались, да? Ну правильно или нет? Дорогие женщины, вот так бы каждый день, да? Вот. Но все-таки я думаю, мы с вами дождемся 8 марта, и может быть действительно кто-то встанет перед нами на колени. А я считаю, что действительно сегодня мужчины нового таларского района. Действительно должны говорить все время слова благодарности вам, дорогие, любимые, настоящие, за то, что вы есть. И тот вклад, который вы внесли в работу своего района, это, конечно, вклад больше всего замечательных женщин, которые являются самыми красивыми в Украине. Я хочу сегодня передать самые искренние слова приветствия от Михаила Марковича Добкина, от Сергея Ивановича Чернова, от всего депутатского корпуса, пожелать вам всем вечной весны, улыбок, счастья, всего самого-самого доброго. Я хочу сказать, что женщина, она своей добротой и своим теплом оберегает семейный очаг, создает спокойствие в трудовом коллективе, заботится о детях. И вот давайте мы с вами будем каждым днем все добрее и добрее к окружающим нас мужчинам. И тогда мир будет добрым, и тогда будет мир на земле. Конечно, мне сегодня хочется сказать самые теплые слова в адрес матерей. Самое заветное, самое родное слово для каждого человека – это мама. И, конечно же, мы преклоняемся перед матерями. Здесь очень много сидит заслуженных, замечательных женщин, которые воспитали своих детишек. Есть девушки, которым это предстоит сделать. Есть наши малышки, которые только первые шаги делают. И те, которые уже в детском садике, и у них уже есть поклонники. Так вот, пускай будет мир на земле, и счастье дарит каждый день, каждой женщине. Ну, а в заключение... Я вам хочу сказать, что действительно и Михаил Маркович Добкин, и депутаты областного совета Сергей Иванович Чернов, конечно же, каждый день думают о том, как сделать так, чтобы женщинам Харьковщины было легче, чтобы они каждый день чувствовали заботу и тепло наших мужчин. Так вот, я вам хочу сказать, что они передают вам действительно привет и говорят, что они это обязательно сделают. И вот сегодня я никогда не видела раньше такого количества людей в этом зале. И я хочу сказать, что действительно это показатель того, как работает районная государственная администрация и как любят сегодня кандидата в Верховную раду Александра Николаевича Белового. Я правду говорю? Вы его любите? Вы же с ним подружились? Это очень здорово, потому что он настоящий мужчина, и я думаю, что сегодня он нам сделает большой подарок. Я права? Еще раз, дорогие, с праздником! Всего самого-самого доброго вам! Дорогі жінки, розуміючи, що всі зараз перед чутті зустрічі з народним артистом України, то я дуже коротко, милі дорогі здоров'я вам і щастя, здоров'я і щастя вашим дітям і вашим родинам, бо це головне, що є в нашому житті: тепла, любові, добра, квітів, багатства всього того, про що мріє кожна жінка. Ну і звичайно, такої чоловічої підтримки. не только в день 8 березня, а взагалі у всьому житті, як у нас сьогодні, Зеленою Петрівною, в особі оцих прекрасних чоловіків. Зі святом вас!